Как круто любить, чувствовать и ощущать. Я нигде это не говорила, никому не рассказывала. На самом деле я пишу стихи. И здесь я сегодня хочу тебе его прочитать. И вам тоже я хочу его прочитать. Немножко для меня это какое-то новое чувство, но слушай. Внутри ты всегда должен ловить себя на чувстве, что тебе страшно, но безопасно. А если трудно, то по силам. У людей нет ни капли бесстрашия, когда любовь окутала фибрами. Когда ты ничего не видишь, но чувствуешь, это имеет больше ценности. Когда родные руки присутствуют, ты жаждешь жизнь, как кровь жаждет вены. Нет смысла бежать, как резаный. Нет смысла кричать так громко, если в ответ все равно ничего не услышишь. Как не слышишь своего внутреннего ребенка. Вот. Так, это мой камин-аут.